Ну що, п'ята година. Слід зібратися. Ще раз приказати один одному вітання. Лавіка, Сані та наші улюблені глядачі, дуже приємно вас бачити перед вашими телеекранами. І ми Сьогодні раді будемо вас удивляти. Наприклад, найдорогою картини, проданий се окціона. Єгипет відновить одне з семи чудес світу. Гріль, дозволяючи жарити м'ясо від енергії сонця, навіть ж Вау, Також одне запитання. Ваші відповіді ви отримуєте усі наші подарунки, які знають. находится на наших столах у цього. Так, то есть это чашка, а также запас кавы и поздорование лавика. Ну, а я предлагаю все-таки приходить до найцінніших речей, до мистецтва, до арт... Э... Объектов. Объєктів. и, и не И до Пикассо. Да, Пикассо, в общем, называю, представьте в себе, район. работа Пикассо алжирские женщины стала самой дорогой картиной, которая была продана с аукциона и ее купили за 179 миллионов долларов. А продавала я крестец, на в Нью-Йорку. Это нью йорк Аукціон, і ти вже казала ціну. А попередній рекорд, якщо ви пам'ятаєте, то був за картиною британського художника Френсіса Бекона три начерки до портрета Люсіяна Фрейда. Також і вона попередня картина із попереднім рекордом була продана за 142 мільйони. Ну там з гаком 142 та 4 десятих мільйона доларів. І після таких новин слід додати мега-новину. Тож мега-новина, новий бомбічний смак кокосу коконат мікс та червоні чашки від Нескафетри в одному. Відтепер винигрода за вашу уважність, легке запитання озвучу. Продолжим уже за минуту стартап-шоу на М1. Итак, если вы тот человек, кто идет на природу, забывает спички, вы обязательно должны услышать эту мега новость. Существует уже такой себе гриль Go Sun, который позволяет жарить мясо от энергии солнца даже ночью. Вау! Wow. Отже, это придумано американцами. Эти умельцы уже розташували цей проект на Kickstarter, точ, точніше точнее, представлю его там. И это а, позволит зажаривать стейки в будь-яку погоду, навіть, якщо йде дождь, або ж там ночи. Яким чином это відбувається? Тут аккумулируется, звичайно, а, солнечный по солнечное воздух, солнечное светло. Вот это я сегодня путаюсь. Потому что пятница. Так вот, аккумулируется все это, и потом вы приходите с таким шкафчиком и начинаете смазать, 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 смазать мясо и э, отдыхать. Гриль сам заряжается за два часа пребывания на прямом солнечном свету. После же все это запасенное тепло может быть использовано позже. А, таким способом каждый себе может пожарить шашлычок прямо на балконе. Так, и, ну, не не треба на балконе. Ночью. Может, соседи просто вызвать какую милицию. На данный да. момент стоимость Гоусана на Кикстартере 349 долларов. Хотел сказать гривен. Ха, смешно. Mm -hmm. Нет, конечно же долларов. И комплекс батареи обойдется уже в 449. То есть mm -hmm. несколько дороже. После э, ночного гриля, естественно, хотелось бы погреться несколько на солнышке. А отправимся куда? В Египет. В Египте множество ресурсных, интересных, исторических мест. И представьте себе, что действительно запланирована реконструкция седьмого чуда света э, Александрийского маяка, который, кстати, wow. был полностью разрушен и не было совершенно никаких образов. Мы даже представления не имеем, как он выглядел, не было никаких описаний, помимо текстовых, вот, э, которыми, кстати, сейчас и воспользуются. Археологи и те, кто будут заниматься его построением. Еще интересно, что это будет если на острове Форос, недалеко от места, где маяк стоял вначале. И его высота будет 130 метров, и э, обидеться с прудом маяка пока еще ведомо, сколько будет. Да, но говорят, что вообще маяк, он стоял во время династии Птолемеев, то есть это просто ну невероятно такая величественная цивилизация, и строили они удивительные реконструкции. Посмотрим, получится ли у нас в наше время при наших высоких технологиях создать нечто такое же. Mm -hmm. Ну что ж, а мы It's также еще и Victoria. посмотрим, как It's вы Victoria. внимательно нас слушали. Если вдруг вы правильно сейчас ответите на вопрос викторины, мы, естественно, отдадим наши все подарки, уж так и быть. Итак, вопрос. Что еще, кроме возраста, определяет сервис How Old Net? Первый вариант. Пол. Второй вариант э, ⁇ уровень дохода. Или же третий вариант ваш, ⁇ ваше семейное положение. Все варианты мне нравятся, если честно. Если бы я обычно сказал, что я действительно капитан очевидность, вот, ну просто подумайте, мы сейчас подсказываем вам на самом деле. Такой хочу подказать, с кем мы сегодня спылкувались. Давайте прогадаем. же было презентовано селфи-фестиваль за благой Марии Куликовой, я, кажется, поидала сократы всего фестиваля. Нужно фотографироваться на фоне всяких разрушенных или полуразрушенных или каких-то в стиле русских или царских каких Не нужно? Цифровых. Нужно. А, нужно. Обязательно, да. да, это вот, чтобы да. приобщиться к искусству, скажем так, да. Не нужно фотографироваться в кафе и в туалетах. Mm -hmm. Не нужно фотографироваться и губы. А еще мы ехали э, к нашим звездам, значит, договорились с ними, вели светские беседы всякие разные, и сегодня узнавали, что такое слово «палиндром». Палин палиндром. Палиндром, палиндром. Палиндром. На палиндром приземляются какие-нибудь паленые парашютисты. Палиндром огромный аэропорт, где очень много Полин. Полины на аэродром. У, У моих подружек есть, которые сумки Дольче Габана и Прада покупают на рынке Барабашова. Вот это такой полидром. Телефончики в чехлах, на которых кинзо написано, это тоже полидром. Кинзов. Кинзов вам до свидания, потому что ровно через выходные встречаемся снова в понедельник, значит, в 2 часа ровно. И будем раскрывать из мест современных технологий, при этом еще будем открывать секреты успешных людей, стартаперов. Будем общаться, смотреться и слушать наилучшую музыку у компании Лавик. И сами, конечно же. А пока давайте танцевать вместе под хорошую музыку. Бай! Вай-фай!